Прямая связь в прямом эфире на ТНВ. Такси, Нижнекамск. Нижнекамск? Да. А сколько до Нижнекамска? 120. А кто водитель? Вон там. Вы водитель? Сейчас брат подъедет. Такую сказку, что ждет брата, рассказывал нам каждый из опрошенных таксистов. А кто-то и вовсе сбежал. Ведь за то, что они осуществляют междугородние перевозки без лицензии, предусмотрен весомый штраф. Найти легальный, включенный в реестр Министерства транспорта автовокзал в Набережных Челнах, ох, как непросто. Вот карта. Это городская остановка. Кто решил отправиться в другой город, приезжает сюда. Вот дорога к автовокзалу. Те самые таксисты, первый кордон. Они ловят пассажиров и чуть дальше, на третьем кордоне. Между ними второй фильтр. Вагончик с яркой надписью на двери. А у вас здесь что? Касса автовокзала? Давайте мы с вами поговорим. Подождите, ну что ж вы убегаете? Подождите, девушка, подождите. Ну подождите, ну куда вы побежали? Давайте поговорим. Они работают в основном с заказниками, но заказники у них есть регулярные. Чтобы это доказать, это просто достаточно здесь день постоять. Обычный пассажир, прочитав надпись, решит, что это действительно касса автовокзала. Если бы они могли что-то с нами сделать, они бы давно нас уже закрыли. У нас все документы в порядке. Все у нас официально. В Министерстве транспорта Татарстана заявляют, свидетельства на осуществление междугородних перевозок Ирине Волочко не выдавали. При этом, как заявляет сама хозяйка кассы автовокзала, она работает на этом месте с мая. Интересуемся, где же тогда зал ожидания, если это касса автовокзала? Они могут посидеть в кассе. А у вас сколько там мест, если вы? 8 мест. Автобус обычно у вас сколько? Зачем это вам знать? Сколько у нас автобусов? Это моя коммерческая тайна. О тайном, но явном нам рассказал водитель заказного автобуса «Набережные Челны» Мензелинск. Того самого автобуса, на который Ирина продает билеты в кассе. По словам Юрия, автобусы по заказу вынуждены заезжать на гостевую стоянку РЖД, а пассажиров к ним ведут буквально за ручку. Это небезопасно? Бывает и 10, и 20, и 30, бывает. И здесь вот видите, как через ту дорогу, через вторую, через третью, и приходят вот сюда еще. И с детьми, а сами знаете, ребенок выбежал, не досмотрел, все. Так, конечно, не пойдет, неправильно это все. Мы вынуждены были, чтобы пассажиров не вводить в заблуждение, что это касса автовокзала. Между кордонами поставили информационное табло, чтобы помочь пассажиру дойти до официального автовокзала, где созданы все условия, и на рейс выходит только проверенный транспорт и водитель, отмечает Евгений Суворков. Но до него доходят лишь самые стойкие. Посмотрите, с остановки человеку нужно пройти здесь, условно говоря, 3 сита, да? С начала этого года в стране произошло 23 резонансных ДТП с участием автобусов в 17 регионах страны. Каждое третье нарушение совершает водитель, осуществляющий так называемые заказные перевозки. Это статистика по Татарстану. Всего за 9 месяцев этого года в республике произошло 125 ДТП по вине водителей автобусов, в которых 3 человека погибли и 176 получили травмы различной степени тяжести. С начала года выявлено более 21 тысячи нарушений правил дорожного движения данной категории водителей. Из них более 6,5 тысяч нарушений – это управление технически неисправными автобусами. 450 материалов было составлено за нарушение режима труда и отдыха. Ни для кого не секрет, что те, кто работает под вывеской «заказной», порой идут на все. Это кадры из архива 7 дней. Легальный перевозчик для удобства пассажиров пустил шаттлы от железнодорожного до автовокзала в Казани. В ответ пошли кулаки. Портили, в прямом смысле, бесплатные автобусы. Мы были мальчики, косою пальчики, в удобных тренировочных штанах. Мы неоднократно обращались и в Госдуму, и в Министерство транспорта Российской Федерации. Это уже на протяжении нескольких лет многие субъекты, потому что проблема не только Татарстана, проблема всей России. В октябре в закон о лицензировании в сфере пассажирских перевозок были внесены серьезные поправки. Лицензия станет обязательной для всех, как было до принятия закона. Те, кто работал по принципу заказной, выполняли лишь одно условие. Они просто должны были уведомить Автодорнадзор. Официальные перевозчики были обязаны получить лицензию, а для этого требовалась укомплектованная база, соответствующая всем требованиям: перрон, зал ожидания, в штате механик и медработник и прозрачные условия труда. Яркий пример – официальный автовокзал в Набережных Челнах. Часть данных перевозчиков, я больше чем уверен, не способны выполнить эти требования, потому что зачастую не секрет, автобусы хранятся у них во дворах. В штате нет ни механика, ни медика, и даже по договорам таких нет. То есть зачастую это собственник автобуса, он сам же и водитель.
Будет создан единый реестр лицензий. Использование автобусов, не включенных в реестр, запрещено. Получать лицензию нужно даже если в собственности один автобус на 8 мест. В законе прописано и то, что один автобус не может находиться у нескольких лицензиантов. То есть один собственник сдал другому в аренду, тот получил лицензию. Теперь это запрещено. Аналитика показывает, что практически между крупными городами Татарстана объем перевозок так называемыми заказными уже сейчас где-то порядка до 50%. То есть это те перевозчики, которые не имеют лицензии. Как вступит в силу закон, работа без лицензии сразу будет подвергаться административному наказанию, вплоть до конфискации автомобилей. Вопрос об обязательном лицензировании был рассмотрен на публичных слушаниях, проводимых Управлением государственного автодорожного надзора. Борис Смирнов отметил, как только закон вступит в силу, в течение 120 дней все владельцы автобусов будут обязаны получить лицензию. Он призвал уже сейчас готовить документы. Сергей Темляков, Андрей Ключников, 7 дней. Черное озеро. По будням в 21:00.